Всем здравствуйте! Хочу всех поздравить с наступающим Новым годом, кого-то даже с Рождеством. Сегодня уже 20 декабря, решил закончить свой велосезон. Последний раз выехал на велосипеде, слишком скользкая дорога. Вот. Просто выехал на природу, немножко отдохнуть. Ну и что-нибудь приготовить. Вот недавно приобрел себе такой столик для походных дел. Посмотрим, как он себя поведет. Ну, как может повести? Стол как стол. Это какой-то маленький компьютерный столик, типа для планшетов. Но я его приспособил для... очень хорошо и удобно. Ну вот, проездом, будем так говорить, проездом из Васюков в Париж решил сделать остановку и что-то перекусить. Для комфорта развел себе небольшой костер. Вот. Кто-то может спросить, зачем я столько деревьев порубил. Я не рубил деревья. Это у нас господин бобер здесь работает. Я просто собрал их. Вот. И я сегодня хотел показать, что я буду вообще готовить. Сегодня я буду готовить интересную вещь. Ну, начнем с того. Первое. Я вот тут уже достал свою скромную печку. Да, любитель я, фанатик спиртовых печек. Вот. Вот у меня с собой сегодня костер шумит. Китайская горелка. Вот, китайская горелка. Вот она шла в таком комплекте. Вот. Ну, к этому комплекту я решил. Но дело в том, что сюда не каждая посуда подходит. Видите, это все пролетает. Вот. Я решил добавить, сделать вот такие вещи интересные. Вот такой крестовичок. Сделал пазы. Да, одной рукой неудобно, конечно. Сделал пазики и все. Вот у меня это так называемый чайно-кофейный вариант. Вот. Горелка очень удобная, хорошо работает. Вот у нее существует резиновая прокладочка, то есть можно заливать непосредственно спирт, это спиртовка, спирт прямо в горелку и дома закручивать. Вот. Ну вот, немножко я хочу рассказать об этой горелке. То есть про крышку я уже сказал. А вот это является и пламя-гаситель, и одновременно регулятор пламени. Вот так он и работает. То есть, когда вам нужно варить что-то такое на медленном огне, вы ее ставите, и он уже будет не в таком количестве давать тепло. Вот он является и пламя-гасителем, и регулятором. Вот. Здесь, вот я вам показываю, есть маленькая, будем так говорить, маленькая канавка. В эту канавку можно подлить спирт для быстрого выхода горелки на режим. Ну, посмотрим, что сейчас из этого. Да, не так-то просто в холодное время. О, пошел. Вот, горелка заработала.
Вот видите, ветер дует. Дальше. На кострячок я устанавливаю ветрозащиту. Вот и все. Вот это называется чайный вариант. А теперь я ставлю вот такая штука. Но дело в том, что я еще приспособил самодельные под эту плитку я приспособил самодельные свои горелки, которые я делаю. Я уже 5 лет занимаюсь ими, поэтому опыта уже много. Вот, у меня с собой еще, вот сегодня я буду интересное блюдо готовить. На пару называется. Вот, сейчас я поставлю на место свою камеру и буду дальше продолжать. Что нам сегодня понадобится для моего блюда? Первое, я хочу сделать на пару. Для этого нам нужна, конечно, посуда. И вот я сделал такое ситечко специально под этот котелочек. Вот. Ставится она вот таким образом. Заливается вода. Накрывается крышкой. Ну, конечно, все предварительно. Все предварительно, будем так говорить, режется, чистится. Вот я сейчас залью. О, оба-на. Нет, чай закипел. Вот видите, пока я тут в костер подбрасывал дровишки, как сказал один знаменитый человек, Дасул Зала, он сказал, огонь тоже люди. Вот, ай-яй-яй. Вот. Вот чай кипит. Ну, пускай настаивается. Сейчас мы его временно отключим. Так как это все горячее и очень горячее. Вот. И вот теперь пламя гасителем. Все. Ставим на место. И пускай настаивается. Вот, что мне для сегодняшнего надо. Картошка. Я взял 3 штучки. Морковка. Лук. Взял небольшие 2 ножки. Также взял с собой лавровый лист, вот, чесночок, перчик и соль. Ну и, конечно, соответственно, посуда. Вот я сейчас и займусь чисткой картошки и сразу ее будем Значит, моя посуда, я еще воду в нее не наливал, вот сейчас налью воды. Картошку я уже почистил. Ну, вот так. Да, почти пол-литра вбухал. Дальше вот так. Я режу. Неудачная картошка попалась. Червячками. Ложу. Просто ложу.
Вот. После этого я вот такими частями режу морковку. Кому не нравится, можете не ложить. Это ваше право. Вот. Дальше что? А дальше будет вот. Так, куда? А, вот. Просто ложу 2 маленькие ножки. Вот так. Следующий эпизод. Ложу лук. Так. Зубочек чеснока. Зубочек. Тут целый зуб, а не зубочек. Ну, нравится мне чеснок. Вот так делаем. Солим. Где-то, я думаю, наверное, вот этой соли хватит. Так. Одного листика лаврового листа хватит. Так, дальше. Перец. Вот. Ну и, соответственно, перчик. Надо было, конечно, взять молотый, но я молотый не взял. Ну и хватит. Так, вот и все. Теперь закрываем это. Ну, можно, конечно, сюда даже положить сыр любой. У кого, то есть у кого на что хватит фантазии. Все, что угодно можно делать. Теперь я закрываю. Так, пока это в сторону отложу. Вот. Займусь зарядкой. Заряжать буду свою спиртовую горелку. Кто-то может спросить, почему на спиртовках я делаю. Ну, потому что мне не очень нравится на костре готовить из-за копоти. Это мои самодельные спиртовки. Вот, я их ношу, вот у меня из-под зеленого горошка. Волну-то я вставил. Вот, волну-то я вставил специальную прокладочку. Ну, каких-то там, не знаю чего. Вот, она так свободно болтается. То есть получается защита горелки самой. Вот, здесь у меня саморезик стоит. Вот так оно все устроено. Вот, я заливаю сюда 120 миллилитров спирта. Это будет работать около часа. Точно я сейчас уже не помню сколько. Вот. Какая-то белая дама ко мне прицепилась. Ну вот, печка у меня вышел уже в режим. Да нифига, блин. Вроде бы работает, вроде бы... работает. Вот, ставлю котелок свой походный. Ветрозащиту.
Вот и все. И 40 минут это будет все потихоньку вариться, тушиться и прочее, прочее. Ну, теперь ждем, когда все это появится в нормальном... Теперь я чайку попью. Приятно попить горячего чая на холодной природе. У нас уже лед встал, правда не до конца, только начал вставать, будем так говорить, еще тонкий. Ну, на этом карьере еще ходить опасно. Вот я проезжал мимо 2 других карьеров, там уже барьеры бывают. Так что вот. Вот моя спиртовочка, которая великолепно работает. Вес этой спиртовки я вчера замерял. 100 грамм вместе со спиртовкой. Ну, правда, я замерял другую спиртовку. Ну, пускай даже 150 будет. Но, ребятки, ну очень удобно. Ну, правда, удобство в том, что у кого есть спирт, а у кого спирта нет. У нас спирт продается во всех магазинах хозяйственных. Или строительные магазины, или хозяйственные. Везде спирт есть. Ну, это технически. Он не годится ни в пищу, никуда. Поэтому я тут за 5 лет я его сжег. Ну, литров, наверное, 150. Знаете, пока есть время, я бы хотел передать привет так называемому Санта с Украины. Мне очень он потешный мужичок такой. Так что передаю тебе привет, мой подписчик. У меня их немного, но все-таки есть. Потом у меня есть один иностранец. Я даже не знаю, откуда он, я толком не смотрел. Но, может быть, он понимает по-русски. Вполне возможно. Поэтому ему тоже привет передаю. Ну и передаю всем привет. Всем своим близким, родственникам, кто будет смотреть меня. Друзьям. Просто людям, которые интересуются спиртовыми горелками. Это довольно интересно. Я сравниваю свои спиртовые горелки, ну, будем так говорить, с любым топливом. Но это очередное, даже не очередное, просто разновидность топлива. Мне чем сам спирт нравится, само понятие спиртовые горелки. Во-первых, они практически самые безопасные. Газ очень удобно, но очень опасен. В холодные времена, если будет утечка, газ наверх не идет, он опускается вниз. То есть он будет понизу стелиться в холодную погоду. Были случаи, сгорела не одна палатка. И
Какой-то рыбацкий домик сгорел, тоже из-за этого газа. Бензин, он сам вонючий. И сейчас не тот бензин пошел, который был раньше. Вот. Дрова, на дровах мне не нравится копоть. То есть по сравнению, сравнивать, если спиртовые горелки, здесь практически. Ну вот эта посуда, в которой я 3 раза уже готовил. Вот. Только немножко, чуть-чуть. Но это уже зависит от того, от самой конструкции горелки. Например, на той, на самодельной, там вообще ничего не будет. Там она работает как газовая комфорка. Ну вот костер мой горит. Приятно смотреть на огонь. То есть сегодня у меня последняя вылазка, то есть велосипедная вылазка. Еще до этого, да и сейчас еще маленькая шуга какая-то летит такая потихоньку. Ну вот хочу показать вам, как работает горелка. Видите, маленький огонек. Там уже вовсю кипит. Вот так она работает. Ну, как оно кипит хорошо. Ой, а запах. Вот оно так и работает. Как газовая комфорка работает. Ну что, будем пробовать. Ух ты. Это уже лишнее. Можно его использовать и как суповой наборчик с бульончиком. А можно использовать так. Горячее. Ну вот у повара попросил добавки. Очень вкусно оказалось.
Теперь будем потихоньку собираться домой. Можно подвести сегодняшние итоги. Израсходовал я сегодня грамм 300 спирта на 2 горелках. Это я считаю нормально. Вкусный вышел обед. Как сказал Райкин, говорит, из его высказывания, говорит, если бы, говорит, не пол-литра, весь бы день прошел даром. Так что у меня сегодня даром не прошел денек. Я очень доволен. У меня сегодня вышел отлично. Погода не совсем такая, какая нужна. Солнце вроде бы пыталось выскочить. Нет, не надо. Вот и все. Что, после себя чистота и порядок.